Тебе кажется, что жизнь просто случается с тобой. Что деньги приходят или не приходят. Что люди уходят, отношения рушатся, случайности ведут тебя от точки к точке. Но что, если ты не пассажир этой реальности, а ее создатель? Что, если каждый момент уже записан в поле, которое ты программируешь изнутри? Есть древняя истина, которую веками пытались скрыть за догмами, страхом и обыденностью. Она звучит просто: ты — причина всего. Твои мысли, твои эмоции, твоя внутренняя вибрация — это архитекторы событий. Твоя жизнь — это не следствие внешнего мира, а проекция твоего внутреннего кода. Люди привыкли обвинять обстоятельства, род, страну, политику, погоду. Но все это — зеркало. Зеркало твоих подсознательных убеждений, травм, ожиданий и неосознанных мыслей. Твоя реальность формируется не событиями, а твоей реакцией на них. Когда ты боишься бедности, ты усиливаешь ее код в своем поле. Когда ты злишься на предательство, ты магнитишь его снова и снова. Это не наказание, это точная настройка. Твое подсознание исполняет не то, что ты хочешь, а то, чем ты являешься. Мы привыкли жить в иллюзии, что внешний мир главнее внутреннего. Но это ложь, в которую вложены миллиарды, чтобы ты не знал своей силы. Каждое утро ты просыпаешься и подаешь сигнал в поле. Этот сигнал — это твоя вибрация. Он состоит не из слов, а из твоих ощущений, фокуса, глубинных установок. Если ты чувствуешь страх, ты не можешь манифестировать изобилие. Если ты засыпаешь с чувством вины, ты программируешь наказание. Если ты выбираешь быть жертвой, реальность подыграет тебе в этом спектакле. Но в тот момент, когда ты осознаешь «я — источник», все меняется. Мир больше не против тебя, он под тобой. Он не выше и не сильнее, он твое продолжение. И ты, как автор, можешь переписать любую главу. Это не просто эзотерика, это фундамент всего. Все, что ты видишь, было сначала создано на уровне мыслей и ощущения. Ничего не приходит случайно, ты или позволил, или запретил этому войти. Осознанно или бессознательно, но ты сделал выбор. И пока ты веришь в силу извне, ты отдаешь управление своей жизнью. Ты словно пассажир, который может быть водителем, но отказывается от руля. С этого момента ты должен знать, у тебя есть право на перепрошивку. И даже больше, ты единственный, кто может ее запустить. Сила, которую ты искал во внешнем мире, всегда жила внутри. Она ждала, пока ты перестанешь прятаться за страхами. Все перемены начинаются не с действий, а с осознания. Сознание первично. Действие вторично. Ты — вибрационный передатчик. И ты всегда получаешь не то, что хочешь, а то, чем звучишь. Следующий шаг — узнать, как изменить свое звучание. Как перенастроить свою внутреннюю частоту. Потому что до тех пор, пока ты живешь на волне страха, ты не можешь включить волну изобилия. Настройка должна быть точной, как радиосигнал. Итак, если ты готов перестать быть отражением и стать источником. Если ты хочешь не ждать, а творить. Мы переходим к ключам. Закон притяжения и закон принятия — это не магия, это твоя инструкция. Ты слышал об этом сотни раз, ты притягиваешь то, о чем думаешь. Но это не совсем правда. Ты притягиваешь не мысли, а состояние, которое стоит за ними. Мысль без эмоции — мыльный пузырь, вибрационно пустая форма.
Настоящая сила начинается там, где мысли и чувства сливаются в намерение. Это не визуализация ради картинки, это энергетическая трансляция, которую ты отправляешь в поле. Закон притяжения — это не волшебство, это точная настройка. Он не выбирает, хороша твоя цель или нет, он отвечает на твою чистоту. Если ты хочешь изобилия, но живешь в вибрации нехватки, ты притянешь еще больше нехватки. Если ты мечтаешь о любви, но внутри сжат в обидах, ты получишь подтверждение боли. Все, что происходит, приходит к тебе не потому, что ты этого хочешь, а потому, что ты это вибрационно утверждаешь. Каждую секунду ты как магнит, или притягиваешь, или отталкиваешь. Но есть еще один закон, о котором говорят меньше, и зря. Закон принятия — ключ, без которого притяжение может не сработать вовсе. Пока ты отвергаешь то, что есть, ты застреваешь. Непринятие — это сопротивление, а сопротивление блокирует поток. Когда ты говоришь «я ненавижу свою бедность», ты усиливаешь ее присутствие. Когда ты воюешь с реальностью, ты застреваешь в ее отражение. Принятие — это не капитуляция, это трансформация. Это когда ты смотришь на ситуацию и говоришь «да, это есть, но я выбираю другое». Ты не можешь изменить то, что отрицаешь. Но ты можешь перепрошить то, что принимаешь без страха. Когда ты начинаешь работать с законом принятия, ты перестаешь бороться. Ты позволяешь энергиям двигаться, и это открывает шлюзы. Настоящая манифестация не происходит из желания, она происходит из резонанса. Ты становишься тем, что хочешь, и тогда получаешь. Ты не притягиваешь, потому что хочешь. Ты притягиваешь, потому что ты уже в этом на уровне вибрации. Если ты продолжаешь говорить «я хочу», ты программируешь отсутствие. Потому что «хочу» всегда означает «у меня этого нет». Секрет в том, чтобы чувствовать желаемое, как уже существующее. Не в будущем, не когда-нибудь, а сейчас, как часть твоего поля. Каждое «спасибо» приближает. Каждая жалоба отдаляет. Закон притяжения без закона принятия, как двигатель без топлива. Ты можешь манифестировать годами, но саботаж внутри остановит все. Нельзя прийти к любви, ненавидя одиночество. Нельзя прийти к изобилию, проклиная долги. И вот главный парадокс. Когда ты перестаешь бороться за результат, он начинает приближаться. Потому что ты больше не исходишь из нехватки. Ты становишься потоком. А поток не знает ограничений. Работа с собой — не борьба, а настройка. Вибрация — не эмоция, а состояние присутствия. И если ты хочешь жить в синхронистичности, где желания исполняются с легкостью, тебе нужно выйти из режима жертвы. Ты не наблюдатель, ты причина. Запомни, мир не откликнется на твои желания. Он откликнется на твое внутреннее «я есть». Скажи себе «я уже в этом», и начни действовать, как будто это так. Это не игра, это путь пробужденного. Ты не просто наблюдаешь за реальностью, ты ее создаешь. Сознание — это не продукт мозга, а поле, которое формирует все, что ты видишь. Современная квантовая физика подтверждает, наблюдение меняет объект наблюдения. На уровне элементарных частиц все подчиняется намерению. Мир не фиксирован, он вероятностен. Реальность словно голограмма, формирующаяся по команде твоих внутренних программ. Если ты думаешь, что ты жертва обстоятельств, ты запускаешь программу жертвы.
Если ты ощущаешь себя творцом, ты активируешь другую ветку вероятности. Именно поэтому одни и те же события по-разному влияют на разных людей. Один сгорает в огне хаоса, другой возрождается. Ключ в внутреннем коде, который ты несешь в себе. И этот код ты можешь менять осознанно. Визуализация — это не просто воображение. Это техника перекодирования поля. Мозг не различает реальность и ярко представленные образы. Если ты каждый день представляешь желаемое, нейросеть начинает перестраиваться. Ты буквально тренируешь мозг воспринимать это как свою норму. А значит, поле начинает подстраиваться. Твоя задача — не мечтать, а программировать. Визуализация — это энергетическая работа, а не фантазия. Смотри на желаемое как на уже существующее. Добавь детали, запах, свет, звук, активируй все каналы. Когда ты это делаешь системно, мозг выдает импульсы, запускающие соответствующие действия и совпадения. Это и есть начало манифестации. Но есть еще один уровень — вибрации. Эмоции — это язык, на котором ты разговариваешь с реальностью. Гнев, страх, стыд — низкие частоты, и они создают замедленные, тяжелые поля. Любовь, благодарность, вдохновение, высокие частоты, активирующие потенциал. Твоя частота — это твоя точка входа. Если ты на низкой волне, ты не получишь то, что существует на высокой. Зачем тебе мечтать о свободе, если внутри ты вибрируешь на страхе? Реальность не обманывается словами, она реагирует на частоту. Вот почему так важно работать не только с желаниями, но и с внутренним состоянием. Твои эмоции — это сигналы, это маяки. Ты не получаешь то, что хочешь. Ты получаешь то, чем являешься на уровне вибрации. Если ты боишься, ты создаешь причины бояться. Если ты доверяешь, мир раскрывается. Все мистики, шаманы, алхимики знали это задолго до науки. Теперь к этим же выводам приходят нейрофизиологи и квантовые физики. Сознание — это волна. И она может создавать. Поэтому твоя реальность — это не внешнее стечение обстоятельств. Это зеркальное отражение твоих глубинных программ. Поменяй программу и измени зеркало. Почисти частоту, и сменится музыка. Ты не должен контролировать все. Ты должен вибрировать правильно. Сознание — твой главный инструмент. Не недооценивай его силу. Каждый день — это возможность перепрошить свой внутренний код. И не важно, с чего ты начинаешь, важно, куда ты смотришь. Ты хочешь изменить свою жизнь? Тогда перестань пытаться контролировать внешний мир. Пока ты борешься с обстоятельствами, ты играешь по чужим правилам. Весь фокус внутри. Все, что ты видишь вокруг, начинается с тебя. Реальность — это не зеркало, а экран, на который проецируются твои вибрации. Хочешь увидеть, где ты находишься? Посмотри на свою жизнь, финансы, отношения, здоровье. Они всегда точно отражают то, что ты излучаешь. Формула проста, но требует дисциплины. Осознанность. Визуализация. Чистота. Принятие. Действие. Сначала осознанность. Ты должен понять, что именно ты излучаешь. Ты можешь мечтать об изобилии, но внутри излучать страх и дефицит. Твоя точка притяжения — это не твои мечты, а твоя текущая вибрация.
Научись отслеживать свои чувства и мысли без осуждения. Следующий шаг — визуализация. Ты должен научиться видеть желаемое настолько четко, будто оно уже твое. Мозг реагирует на образ. Чем яснее и ярче образ, тем быстрее он формирует нейронные связи. Это значит, чем точнее ты представляешь свою цель, тем ближе она. Добавь к визуализации звук, запах, текстуру, эмоцию. Представь не просто картинку, почувствуй, каково это — быть в своей новой реальности. Третий элемент — чистота. Ты можешь делать все правильно, но если ты на низкой вибрации, ничего не произойдет. Твоя задача — перейти в состояние благодарности и изобилия до того, как это проявится. Ты должен излучать то, что хочешь получить. Как только ты вибрируешь как «уже есть», а не как «мне нужно», ты перестаешь быть нуждающимся. Ты становишься магнитом. Четвертый элемент — принятие. Даже если пока ничего не меняется, ты принимаешь текущую реальность без борьбы. Это не пассивность, а доверие. Ты доверяешь, что Вселенная знает путь лучше, чем ты. Принятие убирает сопротивление. А сопротивление — главный блок в манифестации. Последний шаг — действие. Но не суетливое, а вдохновленное. Ты начинаешь двигаться из нового состояния, из новой вибрации. Ты действуешь, потому что чувствуешь, это уже твое. Вдохновленное действие — это не стратегия. Это импульс, совпадение, синхроничность. Именно они ведут к реальным результатам. Если ты все еще сомневаешься, начни с малого. Проведи 7 дней в осознанной вибрации благодарности и внутренней уверенности. Запиши на бумаге, чего ты хочешь, как ты хочешь себя чувствовать, кем ты хочешь быть. Прочувствуй это, проживи в себе и отпусти. Каждое утро визуализируй 5 минут. Днем следи за своей вибрацией. И главное, не жди чуда, будь чудом. Не проси, а заяви. Вселенная не говорит «нет», она говорит «да, еще не время» или «я готовлю лучше». Ты не должен уговаривать реальность. Ты должен стать той версией себя, у которой уже есть то, что ты хочешь. Вот тогда начнет происходить магия. Ты не наблюдатель. Ты кодировщик пространства. И если ты дочитал до этого места, это не случайно. Это вызов. Это напоминание. Это пробуждение. С этого момента ты либо продолжаешь жить по инерции, либо начинаешь творить. Выбор за тобой. Многие говорят, я верю в закон притяжения, но ничего не работает. Ты пробуешь визуализировать, повторяешь аффирмации, читаешь книги, но все как будто в пустоту. На деле проблема кроется не в законе, а в твоем внутреннем коде. В подсознательной прошивке, которая ежедневно переписывает твою реальность. Ты не получаешь то, что хочешь. Ты получаешь то, что ты излучаешь. А то, что ты излучаешь, зависит не от слов, а от убеждений, эмоций и энергетики. Если в тебе глубоко живет мысль «я недостоин», Вселенная не может обойти этот фильтр. Ты притягиваешь не желаемое, а отражение своей самооценки. Каждое утро ты смотришь в зеркало, но не в то, что на стене. Ты смотришь в энергетическое зеркало своей вибрации. Хочешь увидеть перемены? Тогда начни менять структуру своего внутреннего мира. Все начинается с перепрограммирования подсознания. Первый шаг — наблюдение. Проведи день, наблюдая свои мысли, как будто они не твои. Ты удивишься,
Сколько там страха, сомнений, критики, сравнения. Это не ты, это скрипты, которые кто-то когда-то вложил. Но если ты можешь их наблюдать, значит, ты можешь их переписать. Сознание — редактор твоей судьбы. Второй шаг — отпускание. Ты не можешь построить новое здание на фундаменте страха. Прости прошлое, отпусти вину, отпусти ожидания. Каждый раз, когда ты отпускаешь старое, ты открываешь канал для нового. Третий шаг — создание образа себя. Не визуализируй машину или дом, визуализируй, кем ты стал, когда у тебя это появилось. Ты стал спокойным, благодарным, уверенным. Чувствуешь ли ты себя в потоке, в силе, в балансе? Состояние первично. Все остальное — следствие. Сначала измени частоту, потом изменится декорация. Четвертый шаг — действие на новой вибрации. Не жди, пока придет вдохновение, стань источником. Пиши, двигайся, записывай, читай, слушай, каждый день в новой энергии. Каждое твое намеренное действие укрепляет новую реальность. Это не магия, это квантовая механика в действии. Наблюдатель меняет результат. Твоя мысль — это команда, твоя эмоция — это топливо, твоя вера — это клей. Именно так строится новый сценарий. Пятый шаг — доверие. Не мешай процессу постоянными сомнениями. Ты посадил семя, не выкапывай его каждый день, проверяя, проросло ли оно. Лучше полей его любовью и тишиной. Вселенная не делает ошибок. Она просто ждет, пока ты поверишь в себя достаточно, чтобы впустить то, что уже давно готово. Не бойся желать великого, бойся довольствоваться малым. Ты сюда не для этого пришел. И если ты прочел эти строки, значит, в тебе уже просыпается тот, кто готов творить, а не страдать. Настрой волну. Измени код. Создай новое.